Join my free gift card giveaway. Хей, кохост, стрекозавр. Угу. Как твои дела были с момента нашей предыдущей попытки записи? Я нашла себе профессию и записала несколько миксов. Кем ты работаешь? Ты что, диджей Иван? Ты сказала так тихо, типа, мне просто представляется, как ты сидишь в своей комнате на полу и просто оглядываешься такой... Я запорол эту отсылку. Ты что, Иван? О, кстати, Sleepy Cabin. Кстати, они вернулись. Да! Я не слушал их. Я слушала где-то 20 минут, потом ты пришел. Ты все испортил. Игру. Я знаю, что там Зак, там Крис, там Ник и кто там? Найл. О чем они там говорили? О дерьме. О личных вещах? Эй! That's pretty good. Кстати, фак, я все время... О Заке и Найле на записи Ониплейза они говорили про то русское видео с гомункулами, и я очень сильно разозлился, когда Зак назвал русско-китайский словарь Библией. Вау. Smash them with the Bible. Расскажи, как прошел твой день сегодня? Сегодня я делала микс, и на этом все. Я пошла в пиццерию, потом чел мне рассказал о том, что у него есть друг Шизик, который поведал ему, что когда он работал в доставке, люди кончали в пиццу. Это был мой день. И он мне это сказал, когда я тоже ела пиццу, так что в мире восстановлен баланс. Да, обоим кохостам кончили в пиццу. Мне просто представляется реальная статья в Википедии, и типа эпизод какой там, эпизод 3 или 4, и там написано, типа, оба кохоста умерли, потому что им кончили в пиццу. Они заразились спидом. Я, кстати, хотела сама начать с вопроса, типа, что ты делал с последнего момента записи, но ты заставил меня говорить это первый, так что теперь я возвращаю все это назад, и теперь ты будешь рассказывать, что ты делал. Я пытался начать рисовать комикс под названием «Жизненный комикс». Если, типа, ты заходила в мою группу последние там пару недель, месяцев, я выложил первые пару... я не могу сказать, типа, первую пару комиксов. Стрипов, я не знаю. 4-кадровых. Потом, на свой день рождения, я ездил в Питер. И было супер весело. Я был таким идиотским ребенком. Я прямо... Хочешь, расскажу тебе смешную историю? Типа, даже не история, а типа просто кринжовое воспоминание, которое я почему-то до сих пор помню. Я был, типа, супер маленьким, у меня было PSP. Мое воспоминание заключается в том, что я ходил в парикмахерскую, чтобы мне сделали мою гейскую стрижку, которая в данный момент у 90% всех парней в этой стране.
И типа, когда мне делали эту короткую мерзкую стрижку, я обсуждал с парикмахершей о том, как открыть разные машины в игре по тачкам. Что? И и такой, ой, чтобы их открыть, надо их всех уничтожить. Она такая, окей. Я работаю. Это... Мне до сих пор стыдно. Я когда рассказывал всякие истории своей жизни друзьям, они все время говорили, типа, Вася, у тебя такие депрессивные истории, потому что, типа, большинство моих историй это просто однажды я пошел в школу, и я обосрался, и все смеялись надо мной, и я плакал. Смешно, правда? И типа мне это смешно, потому что это уже в прошлом, ну, типа... я не знаю. У них нету чувства юмора. Конечно. У них просто нету воображения. Тема, которую я хотел перейти, это если у тебя какие-нибудь странные страхи, типа необъяснимые, которых типа 0% воплощения в реальность, но ты все равно этого боишься. Ну, мне кажется, они должны быть из-за шизы, но их вроде бы как бы и нету, потому что самые страшные вещи в моей жизни связаны с людьми, которые меня окружают. Ну, из того, что не может произойти, да? Ну да, типа, что-то такое. Ну, допустим, вещи из сонного паралича, потому что у каждого, мне кажется, они свои, потому что я знаю людей, которые во время сонного паралича видели, там, я не знаю, тараканов, пауков, которые по ним ползли, и они не могли ничего сделать. У меня это смешивается со страхом зеркал. У меня в комнате есть большое зеркало в рост человека, и мне кажется, я втайне от себя его боюсь на самом деле. Но если бы я увидела призрака или типа того, после того, как я успокоилась бы и перестала плакать, возможно, я бы поняла, что после смерти есть что-то, и я была бы менее сфокусирована на этом. Это было бы занятно. Ты можешь в момент, когда ты говорила про зеркало, поставить фотографию своего зеркала? Или ты не хочешь, чтобы чтобы просто гей нашел, где ты живешь? Пусть приходит в гости, мне нужны друзья. Тебе... Знаешь, я сейчас обдумывал твой страх зеркала. Типа, с одной стороны, я не понимаю это, с другой стороны, я спросил про непонятные страхи, и как бы... Мне кажется, если бы я был на твоем месте, я бы тоже, наверное, боялся его бы. Если ты понимаешь, о чем я. Пожалуйста. Наверное. Вот сон и паралич — это интересная фигня, но это жесть как страшно, когда оно сливается с зеркалом. То есть ты типа можешь видеть кого-то в зеркале или слышишь кого-то в зеркале. Это крипово. И ты не можешь двигаться, это отстой. Сонного паралича у меня не было. Ты счастливый человек, братан. Это страшная фигня, потому что мозг найдет у тебя что-то глубоко в голове, что-то, чего ты боишься, и покажет тебе это. Тебе рассказать о моих странных страхах, которые у меня были? Давай. Потому что это...
Окей, короче, достаточно недавно это были, типа, страхи, которые у меня были там пару лет назад или пару месяцев назад, но которые я уже перерос. У меня был страх... ты знаешь, кто такие мимики? Это Нет? типа... Это типа в Dark Souls это такие монстры, которые притворяются сундуками, но на самом деле они... Сундуки — это просто пасти, которые хватают тебя. Это мимики. Окей. Окей. И, в общем, представь себе... Короче, мой страх заключался в том, что представь себе мимика, такого вот типа ловушку, которая притворяется другой вещью. И я очень боялся, что мой туалет был бы таким бы. Когда это было? Это было пару лет назад. Это было, я уверен, это типа было год назад или 2 года назад. Господи. Я типа каждый раз как-то проверял туалет. Я все время серил в страхе. Ну, типа я понимал то, что это неправда, но все равно я пугался. Потом я как-то перерос. Другим моим страхом было то, что я боялся, что паук может вылезти из туалета и укусить меня. Почему все свои страхи связаны с туалетом? А это не все страхи. Это Есть еще 6! самые выдающиеся страхи. Блин, мне хочется такое, типа, грамоту. Самый выдающийся страх 2018. Я хотела, кстати, до того, как мы записали подкаст, я посмотрела на свою кровать и поняла, что я могу под нее залезть и сделать фото, типа, я монстр под кроватью. Да. Ты можешь достать какую-нибудь гоблинскую руку, чтобы сделать фото реалистичней. Один из моих страхов в данный момент — это... Я боюсь того, что... Я боюсь немного голубей. Из-за того, что... Я боюсь, что они все время летят. Они все время летят мне в лицо. Я боюсь, что они могут, врезаться мне в лицо. Ты просто высокий! Ну, они, врежутся мне, в лицо, В меня однажды врезался голубь, я тебе скажу, это ничего страшного. А в меня нет. Потом они врежутся мне клювом в глаз, они мне проклюют его, и они заразят меня своим спидом. То есть это более как бы, типа, с заболеванием, которое они несут? Или, или выкалыванием глаз? Я боюсь, что мне могут в глаз, да. Почему тогда не все птицы? Потому что они не летят мне в глаза. Кто знает, может быть, ты увидишь павлина на улице в Москве, и он такой: «О, Вася, я слышал в подкасте, что ты боишься, что тебе выколют глаз». Наш главный хейтер — это павлин. Просто гей на самом деле это павлин. Он поворачивается ко мне, и его глаза так загораются красным, как в этих мемах. Он говорит: «Умри». И он мгновенно телепортируется мне в глаз. Разрываю его на кусочки. Типа, я смотрел на всякие смешные штуки. Я не смеялся над ними. Я не, типа, от души прям не смеялся. Я, типа, смеялся раз в полгода или в пару месяцев. Настолько это было редко. Потом, типа, я начал смотреть всякие смешные видео. Типа PewDiePie 2013 года. Yeah. Now this is funny. This is fun. Ох уж эти детки смешные. Это одно из самых криповых шоу, на мой взгляд. Ну, типа, у студии этой Класски Чупа это... У них в целом такой криповый стиль. Они делали
Дакмана, там, чё там говорит Жинжер, все такое. Это было бы круто, если бы оно так называлось. Чё там говорит Жинжер? Всё, что Я себя ударила ножницами. ты живая? Да, я открываю мандарин, и мне не хочется трогать его ногтями, потому что они будут желтые. Что если... Представь себе шоу, чё там говорит Жинжер. И главное, типа, это шоу про то, как Жинжер, типа, такая... И все такие, что? Не, Чё? именно чё? Чё ты говоришь? Типа, она говорит то же самое, что и в шоу, но типа... Сегодня, дорогой, сегодня... Все такие... Ай. У меня болит живот, господи. Мне не нравилось, о чем говорит Джинджер. Я даже не помню, о чем это шоу. Ну мне так не нравилось. Меня так бесили ее брат. Меня так бесил то, как выглядел ее брат. Мне нравился его жирный партнер. Знаешь, который такой круглый, фиолетовый, такой толстовки. Типа, который... Я не знаю, хорошая ли эта идея. Это Черный Альберт? Да. Что как говорит Джинджер, есть черный Альберт. Звездное камео. Чё это такое? Альберт сходит с ума. И типа его бесит то, что он не может расслышать ее больше всех остальных. Чё? Что, если бы ты выдохнул пыль? Что если бы я выдохнул пыль, я бы встретился со своим главным, я бы прижал его к стене, насильно открыл рот и дул в него, пока он не задохнется. Это как-то жестоко. И никто бы не понял, как он умер, потому что я не знаю. Да, это крипово. Мне типа, казалось это смешным. Суть в том, что конкретно в сути этой гипотетической ситуации, типа, я задумалась о том, что если бы ты что-то выхаркал или выплюнул, то получается, вроде бы это и отвратительно в ситуации, но вроде бы ты и от этого избавился, то есть получается, это уже хорошо, и не имеет смысла ненавидеть эту ситуацию, потому что это раньше вообще было в тебе. Что если бы у тебя была способность выдыхать пыль? Но если... Типа не даже проклятие выдыхать пыль, потому что бы чувствовал ее на вкус, но если бы ты выдохнул в рот кому-нибудь, то ты бы избавился от этого проклятия. Это типа как какая-нибудь фигня в Жоже. Да. Это мой стенд Dust in the Wind. И с помощью него я заставлю тебя харкать пылью. Это типа была бы расстраивающая ситуация, как кто-то думает, о, наверное, он ошибся, и
и хотела сказать bite the dust, нам всем конец, но нет. Это буквально фигня, где вы вдыхаете пыль. Cuff the dust. Я сейчас это сделаю. А, господи. У меня есть небольшая идея, может быть, мы можем поговорить про фетиши. Ты уверена, что это хорошая идея для тебя? Я не знаю. Я буду очень напряжен в этот момент, потому что я боюсь, что ты перестанешь общаться со мной. Чувак, мы об этом говорили уже. Но не на подкасте. Все равно, что если я скажу это крипово? Что если ты такой... Подгуст. Это мой каминг-аут. Если честно, нет. Абсолютно отвратительно. Что-то там... Что это? Кафе. Stand master fuck. Мне нравится то, что... То, что все... То, что Пол... Это просто идеально сильный стенд. Это правда. У него самый огромный потенциал, так что он может стать еще сильнее. Нам нужен злодей по роже, где он убивает главного персонажа тем, что кашляет в его пыль. Я плачу. Араки говорил то, что он закончит Жожу на 9 части. И это идеальный способ закончить Жожу. Погрузить мир в пыль. Злодей залезает на высокое здание в мире. Я плачу. Весь мир погружается в миллионы лет бесконечной пыли. И шоу на этом заканчивается. Что если бы тебе... Кашлянул пыль в рот Psychic Pebbles. Кстати, Изак бы начал говорить чуть менее таким... Я не могу сказать... Я боюсь сказать что-то плохое про его голос. Типа более так чисто. Что ж, мы закончили записывать? Да? Окей.